У нас кипятим чайник. Видите, высокий котелок. Используем 2 отбойника. Вот. И всего лишь бересту. Бересту подкидываем вниз. Она как бы дает якшать этим углем. И чайник у нас быстро вскипятит. Видите? Всего за 3 минуты. Ловится на мышь. Мышь тоже, видите. Да, кабан. Вообще! За 3 минуты. Туела. О, уха у нас. Суп. Не суп, а Суп. этот ела. Мышь. Ну а кто? О, уха подогревается. Ловится на мышь. Мышь тоже, видите. Вот таким чаю, думаете, пить надо? Его надо Вот лизать, да, коктейль как мороженое. Сейчас мы вот как леденец. отморозим. Как леденец. О, видишь, ходит. Угу. Как леденец. Ну, оп. О, вот и чай у нас, леденцовый. Упадет. Опа. Все, готово.